Рада вас приветствовать на своем канале. Это первое видео про поездку довольно спонтанную. И конечная точка на сегодня — это Прага. Также по пути мы хотим заехать на вежу Skywalk. Нам предстоит вот такой небольшой путь в горку. Получилась интересная ситуация с паркингом. Какие-то ребята подсуетились и заранее сделали паркинг, и на листике написали «Паркинг вежа Skywalk 30 злотых». Но если вы пройдете дальше, ближе к самой веже Skywalk, здесь есть паркинг, и он абсолютно бесплатный. Кошмар, она высокая. Входной билет сюда стоит 69 злотых на взрослого. Путь нам предстоит по вот такой спиралевидной дорожке. Но, кстати, один момент: если вы боитесь высоты, то путь для вас может быть не очень легким. Также здесь есть металлическая горка, довольно высокая, кстати, и спуститься на ней было бы очень интересно, как мне кажется, однако сегодня она уже закрыта. Но в целом такое удовольствие обойдется примерно в 10 злотых. Здесь есть еще такая сетка, по которой можно походить, полазить. Снизу, как вы видите, пропасть. Но, честно говоря, мне смелости хватило только на то, чтобы свесить ножки. В общем, покорили мы вежу Skywalk. Честно говорю, для меня это преодоление себя, потому что я очень боюсь высоты, но меня почему-то очень на это все тянет. И еще несколько фактов. Высота данной конструкции 62 метра, а длина 850. И сегодня мы в Праге. Сейчас мы приближаемся к танцующему дому, одна из очень знаменитых достопримечательностей. Еще в детстве я ее нашла в каком-то детском журнале. Этот дом отражает мужской и женский силуэты танцоров. А второе название — Джинджер и Фред, в честь знаменитой чешской танцевальной пары. А сейчас мы находимся в старом городе. А вот и знаменитые астрономические часы. Каждый час часы показывают небольшое представление. Но проще его смотреть вечером, когда здесь меньше людей. А мой любимый вид — это на католическую церковь, которая вроде и прячется за маленькими домами, но в тот же момент она возвышается над ними. Представьте на секунду, что вы не заметили этот красивый вид. Проходите внутрь дворика, и перед вами открывается вот такая прекрасная картина. А это пороховая башня, которая была построена еще в 1475 году. У меня на тарелке вы можете заметить кнедлики. Это термически обработанный хлебный мякиш. Недалеко от центра вы можете найти такой милый парк. Из него открывается симпатичный вид на город. А это одна из моих любимых достопримечательностей в Праге. Мне кажется, младенцы отлично дополняют ее архитектуру. Мы забрели в интересный дворик, и тут нами был замечен странный летающий объект, похожий на оленя. Какая-то прям забавная тусовка оленей в Праге. Еще больше оленей. По Праге ездят автобусы, в которых наливают пиво. На компанию с 13 человек такое обойдется в 450 евро. Какой-то неспокойный город это Прага, вечно кто-то над головой висит. Добро пожаловать в мой любимый детский магазин. Мне кажется, здесь есть все: горки, карусели, игрушки. И если, будучи ребенком, меня бы привели сюда, мне кажется, меня бы отсюда уже не увели. И, кстати, с горки можно съехать абсолютно бесплатно.
Если вы никогда не пробовали гуляш в хлебе, то настоятельно рекомендую это сделать, потому что это невероятно вкусно. А сейчас мы идем на одну из моих самых любимых смотровых площадок на Прагу. Подъем идет вот по такой живописной дорожке вдоль парка. Так выглядит площадь возле Королевского дворца, и, как вы видите, здесь очень много людей. Вот такой открывается вид со смотровой площадки Королевского дворца. Нам даже удалось посмотреть на съемки рекламы службы доставки. А в этом парке находятся копии статуи младенцев с цивилизационной башни. И тут буквально за углом можно увидеть марш пингвинов через Влтаву. А это пляж, где чилят лебеди. Как видите, утким и голубям он тоже нравится. Спасибо вам большое за просмотр. Буду рада вашим лайкам и комментариям. А в следующем видео я покажу вам нашу маленькую, но очень увлекательную поездку в Татры, в город Закопаны.